Ну и всем привет! И только прошло несколько дней от прошлого видео, и я уже начинаю снимать второе, потому что я уже набрал деньги, которые мне нужно уже. И вам скажу, что сегодня обновился AdaptMe. И завтра будет трансляция где-то в 7 часов вечера. И я там буду рассказывать про обновление, и все услышите. Ну и сегодня я, как говорил на прошлом видео, буду эту комнату делать ремонт ванной комнаты. И вы думаете, почему я не в центре не смотрю или новые яйца? Ну, а потому что я сегодня смотрел, и там почему-то снова австралийские яйца, и я уже смотрю про обновление в Твиттере. Так, и давайте же выберем цвет нашей комнаты. Так, где-то я его спрятал. Ну, у нас все цвета включены, и я не хочу, чтобы повторялся какой-то цвет, потому что что-то мне не хочется. Так, зеленый у нас был, отключаем. Желтый был, отключаем. И все. Так, и дальше цвета. Поехали. Ура! Нам выпал оранжевый цвет. Опять заходим в Roblox. AdaptMe. Сейчас зайдет, и я немножко приостановлю. Ну и все, я уже зашел. И, кстати, ко мне мает присоединиться опять мой братик. Ну, и давайте же приступим. Сначала, конечно же, все поудаляем. Ну и зеркало хай стоит, еще мы его куда-то перенесем. Так, сначала вот здесь стены. Так, ну, здесь нормально. Сейчас посмотрю, может, еще какие-то есть. О, может, вот эти. Давайте такие. Так, а теперь... Нет, это не то. Можно вот такое, но оно больше подходит к стене. Нет, ну давайте, чтобы так и было, плитки, это подходит как раз таки к комнате. О, а давайте дверь эту удалим и какую-то новую ставим. Какие же двери? Давайте вот такие.
что-то будем уже искать к ванне бас. Так, Майрон нам не надо, у нас уже есть. Так. Ой. Ой, это bedroom. Так, где же она? Потерял. О! Что же будем? Ну, давайте вот это. Я его пока что вот сюда поставлю. Ой. А, все нормально. И цвет, ну, где-то, не знаю даже, это какой-то не оранжевый, ну, давайте вот такой. Больше как желтый, не похож. Ну, пусть будет и так. Но... О, Саша присоединился. Только он девочка. Это он говорил, что друзья его, чтобы не заметили. И он меняет постоянно костюмчики. Ой, это уже не надо. Ну, давайте вот такое. И тот же цвет. Саша говорит, что будет начем в Adopt.me немножко будет меняться. Теперь давайте туалет будем вставим. Где-то вот сюда. Так, еще. Чтобы мыться модерн, здесь написано. Так, и еще какой-то. Нужно еще. Давай вот такую давай. Какое красивое платье. Это уже, он говорит, что точно уже не заметит. Так. Что же еще нам добавить? Давайте еще такую прикольную. И вот такой цвет. О, вот это намного похоже. Ну, здесь я думаю, немножко его будем перетаскивать. Это вот сюда. И умывальник вот сюда.
Так, я видел еще там подставка для полотенцев. Вот. О, нормально, думаю. Вот сюда немножко перетащим. Ну, думаю, все, ванна закончена. И у нас еще много денег осталось. Что же делать? Может заканчивать, а может и нет. А может прямо сейчас вторую комнату сделать. Думаю, вот это. Думаю, хватит. Сейчас немножко подзаработаю, и уже второе видео будет. Ванна, комната у нас много времени не забрала, и денег немного. Где-то 300 баксов. У меня было 1114, но я еще 20 баксов заработал за игру. И все. Ну, уже буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, и оценивайте нашу вот эту комнату. То, что я сделал. От 1 до 10. Здесь, по-моему, щель. Нет. А здесь тоже нет. Ну, и всем пока-пока. Хочу сказать